этой жизни суровой кипят бесконечные страсти. С утра просыпаться здоровым и есть настоящее счастье. Надо нам, плывя по водным волнам, беречь и силы, и нервы, если нам расставить все по местам. Здоровье будет на первом, здоровье будет на первом. Если ты сам следишь за своим здоровьем, то ни один врач не сделает ничего лучше этого. С вами снова «Здоровье», друзья. Доброе утро. Только зрители нашей программы имеют уникальную возможность взглянуть на свой дом особыми глазами. Насколько токсичен мой дом? Именно этот вопрос мы задали самим себе. И вместе с вами будем находить ответы. Итак, насколько токсичен мой дом? Сегодня мы будем говорить о том, что вы едите. Мой дом – моя крепость. Самое безопасное место жизни. Так ли это? Знаем ли мы, как на нас влияют наша посуда, привычка покупать продукты и готовить? Вы когда-нибудь думали, почему болеете? А мы задумались. И прямо сейчас хотим ответить на простой вопрос. Насколько токсичен мой дом? Итак, насколько токсичен ваш дом, дорогие друзья? Впервые в истории России мы озаботились этим вопросом. Сегодня поговорим о том, что на вашем столе и что вы едите. Как всегда, у нас гости. Как вас зовут? Меня зовут Надежда Александровна. Надежда Александровна, откуда вы к нам приехали? Я приехала из Подмосковья. Ну вот смотрите, сегодня поговорим о том, что на вашем столе, а наши зрители обдумают, что на столе каждого из вас, а наши телезрители, вооружайтесь ручкой и бумажкой, потому что вы будете подсчитывать баллы. И в зависимости от того, сколько баллов вы наберете, мы и сможем ответить на вопрос, правильно ли вы питаетесь и вызывает ли ваше питание серьезные болезни вашего организма. Итак, друзья, первый вопрос. Сколько ярких овощей и фруктов было на вашем столе на ваш прошлый ужин? 3 или больше – 0 баллов. 2 овоща или фрукта – 1 балл. 1 овощ или фрукт – 3 балла. Не было вообще – 7 баллов. Последний ужин, вспоминаете? Да. Что там было? Помидоры желтые, помидоры красные, огурцы, зелень. Все с своей грядки. Почему нас это волнует? Цвет, краситель, пигмент – это одна из защит нашего организма. Желтый цвет говорит о том, что здесь содержится бета-каротин. Вещество, которое впрямую влияет на наше зрение, улучшая его и разглаживает нашу кожу. Фиолетовый цвет, баклажан, овощи и фрукты темно-фиолетового цвета содержат вещества антоцианы. Вот это раковая клетка. Смотрите, что происходит с ней. Когда действуют антоцианы, смотрите, Распадается. она погибает. Вот это делают все овощи, и фрукты и ягоды, окрашенные в жгучий фиолетовый цвет. И, наконец, красный цвет. Знаете, что тут содержится? Содержится вещество, которое называется ликотин. Да, тоже против рака. Абсолютно верно. Оно действует против рака предстательной железы и блокирует развитие аденомы предстательной железы. Вот что такое цвет. Вывод простой. Минимум 4 ярких цвета должно быть на вашем столе. Тогда вы защищены. Следующий вопрос. Чем вы чаще всего завтракаете? Овощной омлет – 0 баллов. Пшеничный тост и свежие фрукты – 0 баллов.
Овсянка и свежие фрукты – 0 баллов. Йогурт – 4 балла. Конфеты – 4 балла. Яйца, бекон, фасоль – 4 балла. Булка и кофе – 7 баллов. Бутерброд с мягким сыром – 6 баллов. Посещаю фастфуд – 8 баллов. Не завтракаю – 10 баллов. Пью только кофе – 15 баллов. У вас завтрак обычно какой? Йогурт или овсяная каша. Завтрак должен содержать большое количество грубых волокон. Почему? Когда нет грубого волокна, вот это сахар, смотрите. Вы его проглотили, берите. Льем. Смотрите, что происходит. Раз. Сахар мгновенно растворился, мгновенно всосался. В организме выработался инсулин. Инсулин из сахара сделал из одной молекулы сахара 2 молекулы жира и разложил нам в разные места. Но более того, у нас возникло чувство голода через час. И Опять через час хочется мы, есть. сломя голову, едим опять. Поэтому если вы на завтрак ели сладкое мучное, то вы будете хотеть есть и есть весь день. Вот это другая ситуация. Вы на завтрак съели много грубого волокна. Смотрите, это тоже сахар. Вот это вот грубое волокно. Что делает грубое волокно? Обволакивает Абсолютно сахар. верно. Оно не всасывается, не переваривается. Вот оно, грубое волокно. Оно обволакивает сахар и дальше. И он дольше не растворяется. Абсолютно точно. И не так быстро аппетит вызывает. Вы умница. Очень долго поддерживается нормальная концентрация сахара в крови. Инсулин не выбрасывается, чувства голода нет, а энергии хоть отбавляй. Вывод. Как надо завтракать? Ну, сахара, уменьшить количество сахара, чтобы грубые волокна присутствовали. Чтобы их было много. И нельзя не завтракать. Это Да, самая это большая ошибка. Тем более пить кофе вместо завтрака. Потому что вы будете стимулировать нервную систему, и вы обязательно в обед, а еще хуже вечером, наедитесь до такого атеросклероза и ожирения, что слов никаких нет. Следующий вопрос. Какое количество в вашем рационе занимают овощи и фрукты по отношению к мясу и молоку? Овощи и фрукты 100%, 0 баллов. 80% – 0 баллов. 60% – 1 балл. Овощи и фрукты 50% – 3 балла. 40% – 5 баллов. 30% – 8 баллов. 20% – 10 баллов. Не ем овощи вообще – 15 баллов. Ну, где-то 50%. 50 на 50. Да. О чем мы так бьемся за овощи, знаете? Ну, грубые волокна, значит, содержат. Верно. А что еще? Витамины. Ответ очень простой. Животные жиры содержат огромное количество холестерина. А вот растения содержат абсолютную копию холестерина, которая называется фитостерин. Вот смотрите, представьте, что это стенка кишечника. Вот это дверцы, в которые входит холестерин. Вот молекула холестерина. Раз, она вошла, всосалась и отложилась у нас где-нибудь в неположенном месте. Где не нужно. В виде жира и в груди тоже будет откладываться. Это холестерин. Если мы едим больше половины овощей и фруктов, вот это зелененький фитостерин, видите, как они похожи, то хотел холестерин всосаться, фитостерин его оттолкнул и сам всосался вместо холестерина. Итак, решение простое. Не менее 60% овощей, зелени и фруктов должно быть в вашем рационе каждый день. И последний, 4-й вопрос. Как часто вы ходите в магазин за продуктами? 1 раз в месяц – 15 баллов. 2 раза в месяц – 8 баллов. 1 раз в неделю – 1 балл.
Каждые 2-3 дня 0 баллов. Как часто вы ходите в магазин? Каждые 2-3 дня. Смотрите, у нас есть 2 корзинки. Вот тут есть надписи. Держите. Вот это люди ходят 1 раз в месяц. Когда мы входим в магазин 1 раз в месяц, мы ничего не можем купить, кроме продуктов длительного хранения. Они все, без исключения, содержат консерванты, нитрозамины, которые вызывают болезнь Альцгеймера, старческое слабоумие и так далее. Если мы ходим в магазин редко, мы не можем покупать здоровые продукты. И вот другая вещь. 1 раз в 2-3 дня. Аромат какой от этой корзинки, да, магазинной? Это дает возможность нам покупать правильную еду, где много фитостерина, где много зелени, где много овощей и фруктов, где много хорошей еды, которая долго не хранится. Ее надо быстро съесть и приготовить. Но вот такой поход в магазин абсолютно правильный. Ну что, подведем итог. Если вы набрали до 12 баллов, ваша еда делает вас здоровым. Вы молодец. Если вы набрали от 13 до 36 баллов, пересмотрите что-то в вашем питании. Вы рискуете заболеть. Если вы набрали 37 баллов и выше, ваше питание вас убивает. И что-то надо делать. Ну что, ваш результат 7 баллов. Вы абсолютно молодец. Стараемся. Вы питаетесь правильно, вы чудесно одеты, вы женщина, гордость нашей сегодняшней программы. А теперь, как питаются зрители в нашей студии. Наши телезрители должны подсчитать свои баллы. И напомню вам еще раз, друзья, что если вы чего-то не успели, все эти тесты на тему, насколько токсичен ваш дом, конечно, есть на официальном сайте программы здоровья. Итак, что же в нашем зале? Как же питается наш зал? Каждый 4-й питается правильно. Молодцы. 58% рискуют заболеть. И 17% уж так мало едят овощей, уж настолько никакого разнообразия на столе, что вы просто себя убиваете. Я вас поздравляю с тем, что вы так правильно живете. И на столе у вас многоцветие, и платье красное, значит, в жизни все будет хорошо. Спасибо вам большое. Наша программа продолжается. Наша программа продолжается, друзья. Кто-то когда-то сказал вот такие замечательные слова. Если бы дети не задавали так много вопросов, они бы никогда не узнали, как мало знаем мы, взрослые. Мы решили этот пробел ликвидировать. И в нашей программе новинка – детские вопросы, в которых будем разбираться мы, взрослые. Почему у женщин нет бороды? У мамы нет. Она не бреется. У нее только волосы тут растут. Вот такие вот маленькие. И коровы видят друг друга? Что они друг друга все не видят, потому что у них закрытые глаза. Зачем человеку брови? Когда они вырастут чуть-чуть, надо их вот так делать. И у нас в гостях сегодня очаровательная девочка. Иди. Вот она какая красавица, принцесса. Но ты нам скажешь прежде всего, как тебя зовут? Варя. Варя? Варюш, я тебя вот так на стульчик поставлю, чтобы человечество разглядело такую красавицу Варвару. Тебе сколько лет? 4. 4? Ну, задавай свой вопрос, наисложнейший. Давай. Почему в воде пальчики морщатся? Почему в воде пальчики морщатся? Взрослые. Вы, небось, и не задумывались. Ты у мамы-то спрашивала? Да? И что она рассказала? Ничего? Не слышала. Вот так-то, наверное, мама не знала. А мы с тобой будем разбираться. Смотри, какая у нас огромная нога. Видишь? Она покрыта кожей. Правильно? Давай мы на твою кожицу взглянем.
Оказывается, кожа человека состоит из огромного количества сухих чешуек наверху. Вот она кажется гладкой, красивой, а на самом деле здесь много-много-много-много невидимых чешуек. Так вот, что происходит, когда мы руки опускаем в воду? Смотри, представь, что это кожа наша. А вот мы в водичку ее опускаем, ручку. Давай, льем с тобой. Вот мы льем, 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 льем. И эти чешуйки, смотри, начинают разбухать. Но разбухают они с разной скоростью. Где-то быстрее, где-то медленнее, где-то их больше, где-то поменьше, где-то они отшелушились, где-то остались. Поэтому пальчики на руках морщатся. Вот и весь секрет. Маме с папой сможешь объяснить, почему же пальчики от воды морщатся? Чешуйки разбухают на кожице, поняла? Вот такой был у нас детский вопрос. И такой был, между прочим, серьезный ответ, который потребовал от редакторов «Здоровья» перерыть всю медицинскую литературу и разобраться, почему же пальчики от воды морщатся. Спасибо тебе, моя милая. Иди к маме. А наша программа продолжается. Знаете ли вы, что за красоту вашего лица отвечают женские половые гормоны? Это серые кардиналы нашего организма. И именно от их работы зависит не только внешняя красота, но и то, насколько активен ваш мозг, насколько вы стройны и прекрасны. За работой женских половых гормонов каждая женщина должна уметь наблюдать. Наш специальный проект «Ты. Инструкция к применению. Женские половые гормоны». Женщина становится женщиной благодаря главной половой железе – яичникам. Именно здесь выделяются женские половые гормоны. Эти удивительные субстанции имеют две яркие особенности. Первая. Для их образования нужен холестерин, жировая молекула. Поэтому вес жировой ткани у женщин намного больше, чем у мужчин. Второе. В главной женской половой железе гормоны синтезируются в фолликулах, особых структурах, где находятся яйцеклетки. Каждая девочка рождается с определенным количеством яйцеклеток. Если их подсчитать при рождении, то станет ясно, когда наступит климакс, и женские половые гормоны перестанут вырабатываться. Короткий гормональный век тоже отличает женщину от мужчины, у которого мужские гормоны синтезируются всю жизнь, независимо от возраста. Наш специальный проект. В каждой программе здоровья мы разбираем по косточкам наш организм. Но прежде всего я приглашу к нам сюда женщину. Всех женщин, которые приходят к нам, мы стремимся преобразить внешне. Это можно сделать легко. Вот какой пришла всего час тому назад к нам Галина Коротькова. И вот какой она входит на эту сцену. Я хочу вас познакомить с доктором. Это профессор, доктор медицинских наук, замечательный врач-гинеколог-эндокринолог Вера Ефимовна Балан. Итак, женские половые гормоны. Как вы думаете, что они делают? Во-первых, где вырабатываются? Давайте вот подойдем. У нас есть манекен. Где же тут вырабатываются женские половые гормоны? Я так думаю, что Да. Где? этот гормон вырабатывается в щитовидной железе. В щитовидной железе? Так, это новый взгляд. Смотрите, вот матка и яичники. Яичников у нас два. Это главная половая железа женщины. У женщин яичник, у мужчин яичко. Яичко, да. Вот наши половые железы. Именно в яичниках и вырабатываются женские половые гормоны. Что нам дает наличие гормонов, Вера Ефимовна? Блеск в глазах, хорошее настроение, хорошую кожу, ее тонус прекрасный. И за все это отвечают эстрогены. Женские половые гормоны обладают способностью удерживать воду в коже. И именно благодаря им женщины выглядят в молодости вот так.
У них гладкая и упругая кожа, слизистые увлажнены и есть блеск в глазах. Но после 40 лет выработка женских половых гормонов начинает снижаться. В результате кожа сохнет. На ней образуются морщины, взгляд тускнеет. Одним словом, женщина начинает стареть. Итак, первое, женские половые гормоны отвечают за нашу внешность. Второе. Вот смотрите, у меня здесь две косточки. Как вы считаете, вот какая косточка хорошая, а какая похуже? Так вот, по внешним признакам. Ну, я считаю, что вот первая косточка. А вот это похуже, да? Это похоже. Вера потому что- Ефимовна, Конечно. как гормоны влияют на кости? Прежде всего, половые гормоны, эстрогены, стимулируют клетку-строитель, остеобласт, которая поддерживает кость в вот таком состоянии. Нет эстрогенов, образуется много клеток-разрушителей, и кость становится дырявой и легко ломается. Вот смотрите, сейчас мы стукнем. Оба, даже стукать Ой, не как понадобится. Кость становится хрупкой. Когда есть женские половые гормоны, женщина крепко стоит на ногах. Когда их нет, в климаксе главная проблема – переломы. И третье. До наступления климакса женщины в 5 раз реже, чем мужчины, умирают от инфаркта миокарда и инсульта. Как на сосуды влияют женские половые гормоны? Женские гормоны поддерживают наши сосуды гладкими, без холестериновых бляшек. И поэтому до определенного времени, до наступления климактерия, женщины реже болеют гипертонической болезнью и реже образуются атеросклеротические бляшки и развивается атеросклероз. Еще одна функция женских половых гормонов – это здоровье кровеносных сосудов. Гормоны не дают встраиваться жирам в стенки сосудов. Кровь по ним течет свободно. Угрозы инфаркта и инсульта нет. Когда количество гормонов снижается, то риск образования атеросклеротических бляшек резко возрастает. И если ничего не делать, то женщина может погибнуть от инфаркта или инсульта. Итак, женские половые гормоны делают нас другими, гораздо более живучими, гораздо более здоровыми, гораздо более красивыми, пока женские половые гормоны у нас есть. Но наступает период, когда они исчезают. Рубеж обычно проходит на границе 50 лет, в среднем, потому что бывает по-разному. Мы теряем женские половые гормоны. Можно ли их как-то восстановить? И стоит ли за них бороться? Как вы считаете? Я думаю, что стоит бороться. Конечно, стоит. Современная медицина создала женские половые гормоны в таблетках. Не применяла. Почему? До недавнего времени я не применяла. Ну, как-то считала, это не нужно. Ой, мы готовы состариться вместо того, чтобы жить по-другому. Нет, теперь я уже не готова стареть. Я теперь готова только молодеть. Вот и хорошо, что стариться не хотите. Что вы действительно красивая женщина. Итак, сегодня можно обсудить с врачом возможность назначения женских половых гормонов в таблетках, так? Я думаю, что не можно, а нужно, потому что это абсолютно иное качество жизни, это совершенно другое восприятие жизни, это здоровье. Как бы вы хороши не были, но если вы себя плохо чувствуете, вы никогда не будете красивой. А вот последний вопрос на засыпку. А бывают мужчины, у которых много женских половых гормонов? Я думаю, что да. И кто же это такие? Ну-ка, И идите кто же сюда. это такие? Мне кажется, что это вставайте мужчины рядом вот с этим. традиционной ориентации. Вот и неправда ваша. У них может быть с мужскими половыми гормонами полный порядок. А вот я тут из последних сил накачиваю надувной живот, и он потихоньку начинает нависать над мужскими брюками. Вера Ефимовна, женщина, врач и вообще любой врач на расстоянии может определить мужчину, у которого повышен уровень женских половых гормонов. По какому признаку мы это делаем запросто? Прежде всего, брюшная стенка, живот.
Абсолютно верно. Любители пива, любители хорошо поесть. Пиво особая статья, потому что в пиве находятся растительные эстрогены. и Растительные они не женские очень хорошо. половые гормоны. Итак, ожирение у мужчин – это признак гиперэстрогении, большого количества женских половых гормонов. А это не есть хорошо, дорогие мужчины. Так что стройность и подтянутость – это главный признак мужественности. Ну что, вот такая инструкция к применению и вот такие женские половые гормоны. Мы не можем повлиять на их уровень впрямую, но если у нас их нет, мы можем заместить недостаток с помощью таблеток. Галина Сергеевна, ну еще раз напомню вам, какой вы были, и всем покажем, какой вы стали. Спасибо вам огромное. И спасибо замечательному доктору и очень красивой женщине, профессору, доктору медицинских наук Вере Ефимовне Балан. Это был наш специальный проект «Ты. Инструкция к применению. Женские половые гормоны». Спонсор нашей программы – общество с ограниченной ответственностью НПО «Фора-Фарм», выпускающее крем «Софья» с биостимулирующим действием и пчелиным ядом. С вами снова здоровье, друзья. Наша программа продолжается. Симптомы, которые нужно лечить. Этому посвящен наш сегодняшний разговор. И симптом, который мы будем лечить, называется просто кашель. А вот лечить кашель мы будем с помощью главного пульмонолога Москвы, профессора Российского государственного медицинского университета Андрея Станиславовича Белевского. Андрей Станиславович, у нас в гостях телезритель. Выходите к нам, пожалуйста. Здрасте, как вас зовут? Людмила. Людочка, ну такой симптом, как кашель, вам знаком. Ой, очень знаком. Да? Последние 3 года. Ну, кашлянем вместе, хорошо? Хе-хе-хе-хе. А у нас есть макет. Вот там кашлянем мы сейчас. Итак, хе. Людочка, вот так кашлянули мы. Да. И хорошо видно, что вылетело огромное количество мокроты. Кашель вообще это плохо или хорошо? Ой, ну, может быть, в каком-то случае хорошо. Например, если вдруг подавился чем-то, то хочется, конечно, откашлять. А когда вот после простуды бывает, мне очень просто после То это простуды плохо, очень. да? Я хочу спросить у профессора. Кашель с точки зрения врача – это плюс или Бывает минус? по-разному. Дело в том, что кашель может быть бесполезным симптомом, кашель может быть защитой, кашель может быть симптомом, осложняющим другое заболевание. Но, тем не менее, при простуде, когда организм пытается откашлять… Простуда обычно это кашель, при котором раздражаются кашлевые рецепторы. Вирус воздействует на клетку, клетка выделяет разные вещества, вещества провоцируют вот этот кашель, и возникает один из видов кашля, который называется медиаторным. Но второй кашель – это гораздо более серьезный кашель. Это тогда, когда очистительные силы бронхов не могут вывести, как у нас в норме всегда бывает, мокроту незаметно, вернее, бронхиальный секрет. Его слишком много, он вот такого зеленого цвета, и тогда эта мокрота доползает до рецепторов, раздражает эти рецепторы, и кашель эвакуируется с помощью кашлевого рефлекса. Кашель – это защитная реакция организма. Дело в том, что когда в бронхах возникает воспаление, в них образуется мокрота и начинают размножаться бактерии. С помощью кашля организм выводит все это наружу. Бронхи освобождаются, и воспаление проходит, а вместе с ним проходит и кашель. Что такое кашель, мы поняли. Да, это реакция А теперь организма. как его лечить? Ну, наверное, отхаркивающее средство. Первая группа препаратов для кашля, который связан с заболеваниями легких или бронхов, это препараты, влияющие на слизь, которая образуется, на мокроту. Что они делают? Эти препараты Идите сюда. разжижают мокроту, изменяя ее химическую структуру. Вот мы тут мокроту изобразили жестоко, Так, густую. И сейчас мы ее будем разжижать. Берите. Вот смотрите, Всё, уже почти наша осталось. мокроточка, которая была густая-пригустая, растворилась.
до мелкого кусочка, который я даже не могу поймать. Другая группа препаратов – это так называемые отхаркивающие препараты, которые позволяют мокроте более легко отлепляться от стенки бронх. И самая серьезная группа, на которую мы хотим обратить ваше внимание, это препараты, которые блокируют кашель. Почему мы обращаем на это внимание? В чем угроза бесконтрольного использования этих лекарств? Вы совершенно справедливо об этом говорите. Иногда в аптеке, когда я покупаю какую-то ерунду, я вижу такой диалог: дайте что-нибудь от кашля. И провизор, да, который выдает лекарства, вдруг я вижу с ужасом, что он дает таблетки, подавляющие кашель. Это совершенно неправильно. Опять же, причина. Таблетки, подавляющие кашель, уменьшают или снимают кашлевой рефлекс. В этом случае надо доктору быть точно уверенным, что кашель не несет очищающей нагрузки, он просто результат какого-то раздражения нервов. Вот смотрите, при кашле все должно уйти туда. Да, здесь остается. Если назначили препарат от кашля и заблокировали кашлевой рефлекс, то вот это все остается внутри. Человек ничего не откашливает, он заливает себя своей собственной мокротой. И только врач может решить: да, это безопасно и можно назначить. Понятно? Понятно. Спасибо. Как вы лечите кашель? Какие у вас предположения? Сначала кипячу воду, бросаю туда таблеточку валидолы, делаю конусы, дышу. Ой, мама дорогая, вся наша страна дышит над картошкой. Ну да. Мы подготовились. Сейчас вам дадим подышать. Сейчас нальем сюда кипяток. Наклоняйте голову, накроем вас полотенцем. И я хочу рассказать, что происходит. Наклоняйте, с моей точки зрения. Если взрослый еще... Вы дышите. Дышу! Если взрослый еще выдерживает эту процедуру, то дети обычно бьются, кричат, кашляют истошно. Вот этот пар, который выходит из кастрюльки, дальше верхнего отдела трахеи все равно не идет. Все, Елена Васильевна, больше не могу. А как? А вот мама говорит: дыши. В бронхи пар не проникает. Частички воды просто оседают во рту. Так что вылечить кашель, дыша над паром, невозможно. Знаете, что это за приборчик? А? Небулайзер. Небулайзер. Это не горячая вода, не кипяток. Это может быть лекарство, добавленное в капсулу. И это особое распыление. Это ведь от слова «небула», латинское название «облачко». То есть это прибор, который формирует мелко-мелко дисперсный аэрозоль. То есть мельчайшие частицы выходят вот из этого генератора, то есть облачко. И поэтому эти частички могут достигать самых глубоких отделов бронхов. Прибор создает постоянный поток негорячих частичек лекарства и влаги. Они попадают в самые глубокие отделы бронхов и легких и начинают действовать. Воспаление быстро проходит, а вместе с ним исчезает и кашель. Вот так. Вот это современность. Вот это кастрюльки с полотенчиками, допотопная древность. Ну что, мы почти все рассказали про кашель. Кашель бывает разным. И, конечно, надо найти причину и только потом лечить. Я хочу вместе с вами поблагодарить нашего сегодняшнего гостя, главного пульмонолога Москвы, нашего эксперта, блестящего пульмонолога Андрея Станиславовича Белевского. Спасибо вам большое. Спасибо вам. Садитесь, пожалуйста. Спасибо вам. Наша программа заканчивается. И, как всегда, напоследок мудрая мысль для вас. Здоровье – это удовольствие, сказал Томас Мор. А удовольствие одно неизбежно порождает следующее. Как всегда, заканчивая программу «Здоровье», я желаю здоровья каждому из вас. На самом деле ничего важнее нет. Увидимся завтра в программе «Жить здорово». А ровно через неделю встретимся здесь, в телевизионной клинике программы «Здоровье», где, как всегда, только самые лучшие доктора России готовы помочь каждому из вас.